Здравствуйте, я Андрей Лебединцев, игрок ФРЗ МТУ. Сегодня я вам покажу один из баскетбольных моментов in-out и кроссовер, который вам может поможет совершенствовать свою игру. Против меня защищается защитник. Я хочу его качнуть в одну сторону, потом в другую и сделать кроссовер. американцы это называют in-out in кроссовер. In-out in кроссовер. То есть я хочу его качнуть и уйти во внутреннюю сторону. С вами был Андрей Лебединцев, игрок ФРС Спасибо, любите баскетбол.